Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Камин-Дом. Меня зовут Масис, я ведущий этого канала. Сегодня мы находимся в Калужской области и будем знакомиться с каминной топкой от российского производителя Экокамин. Каминная топка Vega 1000 MB. К слову о данном объекте. На данном объекте у нас устанавливается каминная топка Vega 1000 в помещении пристенным образом. Делается короб из силиката кальция, дымоход поднимается на 1,5 метра вверх и выводится за стену, которую вы видите, собственно говоря, за моей спиной. Параллельно с этим, за стеной будет уже отлита площадка, на которой мы собрали барбекю-комплекс Grill Rocks. Это двухмодульный комплекс из столешницы гранитной и самой жаровни, где, собственно говоря, будут готовить шашлык в будущем. Здесь будет находиться терраса с навесом, поэтому на данный момент собрали мы уже барбекю-комплекс. Внутри каминный короб уже тоже собран. Сейчас на данный момент монтажники собирают короб уже для двух дымоходов от барбекю и от каминной топки, которые мы вывели параллельно друг другу вверх до парапета, собственно говоря. Это все будет зашиваться в короб и сверху будет ставиться дымник. На этом будет завершено. Собственно говоря, такие глобальные крупные проекты мы частенько берем под свою эгиду, под свое знамя, потому что сложный проект — это интересный проект прежде всего. Но и, собственно говоря, как и вся стройка, это процесс интересный, затяжной, долгий, но результат, который ждет нас в конце, всегда радует. Поэтому давайте перейдем, собственно говоря, к месту событий. Начнем с каминной топки, а чуть позже посмотрим еще на барбекю-комплекс. Итак, друзья, мы растопили камин, он уже набрал рабочую температуру, минут, наверное, 25-30 уже прошло с момента розжига, поэтому все основные детали и корпус камина, и футировку уже вобрали необходимую температуру, чтобы выйти на номинальный режим работы. Ну и самое время настало посмотреть, как ведет себя регулировка, но прежде чем я это сделаю, давайте посмотрим в целом на нашу дверцу. Она пока еще абсолютно чистая, здесь нет следов копоти и сажи. Но это связано с двумя причинами. Первое – это обдув стекла работает хорошо. И второе – вы можете заметить, что сама фронтальная дверца находится чуть дальше от самого очага возгорания. То есть между огнем и стеклом у нас еще есть воздушный зазор. Поэтому это обеспечивает, точнее предотвращает контакт огня с стеклом. И процентов на 80-90 у нас, в принципе, на всех этапах горения стекло должно остаться чистым, если у нас сухие дрова лиственных пород. Ну, давайте приступим к управлению регулировки. Она у нас одна единственная, поэтому отвечает за все подачи одновременно. Я сразу же в другое крайнее положение переведу, чтобы посмотреть, как быстро поменяется картинка. Но пока я говорю, вы сами можете заметить, у нас густота, объем и скорость горения нашего пламени моментально изменились. И можно сказать, что пламя сильно село прям ближе к углям, и практически у нас горение свелось на минимум. Вот, это режим длительного горения. В данном режиме камин можно эксплуатировать, согласно техническим характеристикам, до 24 часов непрерывной работы. Вот, сейчас можете заметить, что пламя практически вообще прекратилось. То есть она вообще села, и у нас здесь слегка тлеют дрова, которые обуглены. Вот, в таком режиме можно эксплуатировать, как я уже сказал, до 24 часов непрерывно. В режиме длительного горения у нас идет максимальное извлечение КПД. Вот, но при этом вы не получаете красивую картинку. Прежде всего, каминные топки серии Vega, особенно вот метровые, да, их задача все-таки создавать красоту, уют в помещении. То есть история про отопление и обогрев – это на второстепенном, то есть это второстепенная задача. Прежде всего, нам нужно получить красивую картинку. Длительное горение, к сожалению и к счастью, не про красоту. Поэтому нам нужно, как пользователю потенциальному, поймать такой режим горения, то есть что-то среднее между открытым и закрытым положением, чтобы поймать, ну, как говорится, тот режим пламени, когда картинка не слишком большая и густая, но при этом она не затухает. Поэтому я сейчас вот перевел в, наверное, именно середину между двумя крайностями.
И вы можете заметить, постепенно наше пламя начинает разгораться. Вот, она наберет определенный объем, но она не будет в режиме максимальной нагрузки работать. Вот. Это, грубо говоря, это номинальный режим работы. В таком режиме предусматривается и рекомендуется эксплуатировать сам камин. Но больше я здесь добавить не смогу. Я единственное, что могу отметить, что регулировка очень чуткая, она очень быстро меняет наше положение и вообще работу камина из крайности в крайность. То есть то у нас здесь огромное пламя было на всю высоту и на всю ширину, то его не стало. Сейчас оно возобновилось, но не в том объеме. Хочу отметить, что в обратном положении, то есть загасить камин и перевести в длительное горение происходит очень быстро, но в обратном положении занимает, наверное, раза в 2-3 больше времени. Собственно, вы сейчас можете заметить, сейчас мы достигли какой-то номинальный режим, где у нас не супер интенсивно горят дрова, но при этом мы получаем ту красивую картинку, которую хотели получить там, вы, в том числе там, гости, домочадцы, дети, домашние животные и так далее. Поэтому в таком положении регулировки вы можете, конечно, сами в процессе пользования камином найти свое удобное там, положение регулировки, при котором вас будет все устраивать. Если вы хотите, то переводите вообще на максимум и пользуйтесь максимальном режиме горения. В любом случае, как бы ваш камин, вам решать, в каком режиме он должен давать вам, я не знаю, тепло, пламя, там, ту же красоту, скорость горения, в общем, все вот эти аспекты, которые вас интересуют. Хотите, чтобы он горел медленно, переводите в длительное. Хотите, чтобы что-то среднее было, ищите золотую середину. Вот, другими словами, здесь у нас все герметично, все очень управляемо. И по опциям, когда у нас пламя набирает большой объем в высоту, можно заметить, как на задней стенке у нас стреляет вторичный дожик. Вот это, конечно, можно увидеть, когда заложить большую порцию дров. Просто у нас топочная камера очень здоровая, поэтому, чтобы это все отследить и увидеть, нужно, ну, как минимум заполнить 2/3 топочной камеры дровами. Вот мы совсем немного заложили, но у нас задача другая. Задача проверить ее именно свойства и навыки. Вот. Чуть позже пирометром пройдем, посмотрим, какие температурные нагревы вообще у нас достигнуты по периметру нашей рамки и возможные участки, которые мы можем посмотреть. Посмотрим обязательно, на какой температуре наружная часть короба нагрелась и так далее. Вот. Но это чуть больше времени нужно будет подождать. Вот. И самое важное, что я хотел бы сказать, камин уже нагрелся, поэтому до ручки я не могу фактически дотронуться. А это прям... В общем, обязательно запаситесь перчаткой, а лучше возьмите сварочную перчатку, потому что сварочные перчатки, они самые надежные. Они как раз таки и предназначены для того, чтобы подвергать высоким температурным нагрузкам, при этом с перчаткой ничего не будет, и вы не обожжетесь. Вот. Это самое главное. И когда вы открываете дверцу от камина, так, вот самый важный момент. Когда открываете дверцу, приоткройте чуть-чуть. Потому что у нас здесь сейчас слишком интенсивно. Резко открывать нельзя, потому что может вырваться пламя, могут вылететь угли и прочее. Поэтому дождались, стабилизировалось пламя и плавно поднимаем нашу дверцу. Дверцу я практически открыл на максимум. Можете заметить, что дым практически не поступает в помещение. Это говорит о том, что у нас хорошая тяга в дымоходе. И второй фактор – это высокий дымосборник, который обеспечивает уход дымовых газов и не позволяет ему скапливаться в этой области. Конечно, если придраться и посмотреть вот со стороны, временами, вот небольшими промежутками вырываются небольшие там, сгустки дыма, но это совсем пренебрежимо на общем фоне, потому что у нас здесь здоровенный очаг, большое пламя, много дров. Вот. Поэтому если вы хотите пользоваться камином с открытой дверцей, это можно, но производитель не рекомендует эксплуатировать камин с открытой дверцей с точки зрения пожарной безопасности. Но если все же вы этим решили заняться, ваша самая главная задача – область вокруг камина на полу, самое главное здесь пол, вы должны обеспечить, уложить не горючим материалом. Это может быть керамогранит, это плитка. Вот. Поэтому хотите так пользоваться, пожалуйста, но обеспечьте себе зону безопасности и наслаждайтесь огнем с открытой дверцей. Самый большой плюс огня при открытой дверце – вы слышите треск дров. Это просто вот самая, наверное, основная причина, почему люди хотят с открытой дверцей пользоваться. Потому что слышен треск, слышны вот эти все микроэлементы, которые вам, я не знаю, восполняют вот это восприятие и
вы получаете, я не знаю, максимальное удовольствие от этого погружения. Поэтому пользуйтесь камином, но всегда соблюдайте нормы и правила по эксплуатации. Их всегда вы сможете найти в технических документах от самого производителя. Вот, вместе с камином в комплекте еще идет сама, собственно говоря, техническая документация, где там нормативы прописаны. И еще идет вот такой ключ. Вот, он необходим, ну, в принципе, он вообще не нужен, но вообще его основная задача — это когда камин уже, можно сказать, что погас, остыл, вы воспользовались им, открыли колосник и достали изольный ящик. Я, честно, не представляю, как я это буду делать. Мне гораздо проще будет это сделать перчаткой, когда совсем остынет, чем вот заниматься вот... Ну, в общем, не будем критиковать, как бы деталь. Это хорошо, что есть, но я считаю, что она бесполезная. Теперь настало время замерить температурные режимы, точнее, те участки, которые мы сможем, в принципе, отстрелять нашим пистолетом. И давайте начнем с рамки. Так, рамка нагрелась до температуры 66 градусов. Это вот речь про вот эту часть. Давайте сейчас ручку. Сейчас лазер включу. О. Так. Да, ручка нагрелась уже до 90 градусов, поэтому до нее, как я и говорил, вы уже спокойно не дотронетесь. Ну, давайте посмотрим, ну, самый интересующий, наверное, короб. Хотя тут, в принципе, я вот сейчас на всю высоту веду. Прям по всей высоте, точнее 34 градуса, и вот только в самой верхней точке температура 36 градусов. Ну, то есть это ни о чем. Короб на основе материала из силиката, то есть силиката кальциевый короб, поэтому он предназначен для температур до 1100 градусов, а тот нагрев, который у нас внутри короба скапливается, но это совсем не те значения, поэтому здесь все с большими запасами. Вдобавок ко всему отмечу, что заднюю стенку здесь тоже обшивали силикатом кальция, при этом у нас дом газоблочный. Здесь газоблок 40 сантиметров и нет никаких утеплителей. То есть, по большому счету, мы могли и не делать обшивку задней стенки, но по нормативам и с большими запасами мы это делаем, потому что так правильно, а, и, б, лишним это не бывает. Что ж, что еще можно было бы замерить, но, к сожалению, у нас здесь все скрыто, дымоход у нас из нержавейки, вот, поэтому я не смогу его пирометром замерить, лучи будут отражаться. И разве что, я не знаю, покрасить где-то участочек в черный цвет, но у меня, к сожалению, с собой нет краски. Но вернемся к самому камину. Все-таки у нас в центре внимания и обзора каминная топка Vega 1000 MB. Вот. Смело могу сказать, что она очень управляемая каминная топка, герметичная. И мы много раз переводили из интенсивного горения в режим длительного. Вот сейчас, кстати, смотрите, как работает вторичный дождик. Именно тогда, когда камин разгорелся, мы как раз можем увидеть работу вторичного дождика. Вспыхивают прям вихри пламени вокруг каждого отверстия, мимо которого проходят дымовые газы, которые не сгорели. При этом камин сейчас находится в режиме длительного горения. Вы можете заметить, огонь и пламя практически везде погасло. Небольшой объем кислорода проходит все-таки через колосник. То есть это устройство, даже если переводится в длительный режим горения, все равно небольшая порция кислорода поступает в нашу каминную топку. Это так спроектированы практически все каминные топки и отопительные устройства. Дело в том, что нельзя перекрывать на все 100% поступление кислорода. Связано это со следующим. Когда мы перекрываем кислород полностью, в нашей топочной камере начинают скапливаться несгоревшие дымовые газы. Их все больше и больше становится. В какой-то момент, если мы открываем нашу задвижку, поступает небольшая порция кислорода.
И в данный момент, когда набралась критическая масса дымовых газов, не сгоревших, и при попадании небольшой порции кислорода, может произойти хлопок, взрыв, как вы можете называть. Ну, это можно интерпретировать по-разному, но в данном случае может в результате этого хлопка выбить ваше стекло, ну и не только стекло. То есть тут последствия неожидаемые, поэтому именно по этой причине ни один производитель не перекрывает на все 100% подачу кислорода, даже если мы перекрыли задвижку. Мы можем это сделать принудительно, закрыть приточный патрубок, который находится под топкой. Но не советую делать такие эксперименты, тем более, что отопительное устройство технологичное, продуманное, за вас уже все производитель подумал. Поэтому от вас все, что требуется, заложить дров и найти любимое положение нашей регулировки. Отмечу также, когда камин не эксплуатируется, вам достаточно перевести данную задвижку в закрытое положение, или вдруг вам нужно срочно уехать, у вас в камине горят дрова. Перевели в закрытое положение, дверца закрыта, смело можете оставить, поехать, ничего не случится. Дрова прогорят, останется пепел и небольшие там, я не знаю, следы дров, углей. Вы приедете там через день или, не знаю, через несколько часов, камин будет остывать или там еще не остывший будет, сможете возобновить горение. Ну, в общем, отопительное устройство с точки зрения безопасности, технологичности и там, опций, которые он в себя включает за там, свою цену, иными словами, соотношение цена-качество – это хорошее отопительное устройство. Тем более, что на российском рынке у нас не так много производителей, которые выпускают такие устройства, именно соответствующие, наверное, европейским конкурентам, европейским производителям. При этом все-таки цена остается российской. И на сегодняшний день Экокамин является, наверное, самым доступным по цене и самым, наверное, продаваемым брендом среди каминных топок и отечественного, и зарубежного производителя. Есть, конечно, вы скажете, Астов или Астов, кто-то их называет. Есть еще несколько уже новых появившихся компаний, которые занимаются производством каминных топок. Да, они имеют какие-то продажи, да, они тоже продают, они ничем, может быть, не хуже, но в данном обзоре у нас вы видели каминную топку Vega 1000 MB, и по результатам увиденного и проделанного, то, что мы видели, я смело могу сказать, что это хорошее отопительное устройство, и его обязательно стоит рассматривать для своего загородного дома. Тем более, если он у вас уже есть. Теперь, друзья, я врываюсь в кадр, потому что монтаж полностью завершен. Завершили изготовление и короба фасадного, и каминной топки, и барбекю-комплекс уже полностью, как вы видите, приведен в красоту. Здесь два модуля, стол, для того, чтобы на этом готовить, подготавливать. И, собственно говоря, наш мангал, модуль барбекю или жаровня, кто как называет. Ну, давайте проверим, есть ли тяга. У нас здесь целых 1, 2, 3, 4, почти 5 метров дымохода над этим куполом. Итак, друзья, как вы заметили, ну и я, собственно говоря, для меня было интересно, опыт и, собственно, гипотеза подтвердилась, достаточно накинуть несколько элементов труб над куполом барбекю, и все, проблема с тягой исчезает, у нас ничего здесь не коптит сюда, дыма нет, поэтому вы смело можете разжечь небольшой костер, угольную подушку и спокойно наслаждаться, я не знаю, приготовлением кухонных, всяких, я не знаю, шедевров. Поэтому классный модуль, все это выглядит гармонично. Самое главное, что этот проект изначально как бы предусматривал под свою реализацию сам заказчик. Поэтому ожидания заказчика по реализации модулей выполнены. Вот. Ну и я, в принципе, полностью удовлетворен работой дымоходной системы. Она полностью себя оправдывает в плане тяги. Поэтому можно наслаждаться, готовить. А что касается таких модулей, это возводимая относительно легко конструкция. Самый большой минус – это большой вес. Потому что здесь вы намучаетесь таскать этот бетон, это бетонные блоки. Вес конструкции составляет каждый модуль примерно 600-700 килограмм, поэтому здесь имейте в виду порядка 1300-1400 килограмм.
Вот. Ну, это все, что вам стоит знать, но если вы вдруг захотите у себя такой же комплекс возвести, достаточно будет обратиться к нам, и мы вам поможем в подборе. Но имейте в виду, вам нужно иметь фундамент, потому что большой вес конструкции под обычные деревянные лаги может не выдержать. Поэтому у вас должен быть фундамент, а желательно, если у вас там, как здесь, сразу сделали подиум из бетона, и на который можно спокойно выложить как пристенным образом, так и островным и в различной комбинации модулей. Есть модуль мойка, есть модуль печь под казан и модуль стол с мангалом. Поэтому все для кухонных утех и для семейных, я не знаю, торжеств готово. В комплектацию каждого модуля входит еще секция, которая находится под самим блоком. Это небольшое хранилище, то есть полочки, где можно уложить ваш кухонный инвентарь, оборудование, ну, различные инструменты, если вам это необходимо. Вся конструкция, она износостойкая, то есть она не боится ни дождя, ни влаги, ни жары. Поэтому даже если у вас не будет навеса здесь, и это будет открытое, ну, под открытым небом стоять, единственное, что вам нужно будет очищать от осадков, от листьев, ну, от пыли, от снега. Все. Ну и пользоваться. Вот. Единственное, имейте в виду, чугунная вставка, она все-таки чугун, имеет свойство ржаветь, поэтому не удивляйтесь, что со временем здесь покроется ржавчина. Если вас это не отпугивает, то пользуйтесь дальше. Если вас немножко это коробит, возьмите термостойкую краску 300 градусов или 600 и время от времени подкрашивайте. Друзья, а на этом наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы по поводу данной каминной топки или того, как устроен барбекю-комплекс, пишите в комментариях, мы обязательно на них вам ответим и расскажем обо всем. А также я хотел бы напомнить, что у нас есть опция персональной бесплатной консультации со мной. Для этого достаточно будет вам под этим видео есть ссылка, где можно записаться на онлайн-консультацию со мной, и я уделю вам персонально время, мы обсудим ваши вопросы и поможем в решении всех возникающих проблем, ситуаций. Поэтому жду ваших обращений, обязательно потолкуем о каминах и не только. Ну, а на этом я с вами прощаюсь, ведущий канала Каминдом Масис. И да, не забываем ставить лайки и колокольчики, и подписываемся на наш канал, чтобы не пропустить следующие интересные ролики. Ну, до скорых встреч, друзья! Каминдом. Здесь говорят правду о каминах.